И снова Рождество. Таинственный, красивый праздник. Вокруг волнения, куда-то все спешат. Гирлянды, елки, множество подарков самых разных. Я ж унестись хочу на много лет назад. Хочу в хлеву увидеть я рожденного младенца, губами трепетно к ногам его прильнуть, услышать, как стучит Мессии любящее сердце, на лик его божественный хоть раз взглянуть. Лежит он, царь царей, обычно, как простой младенец, ребенок. Смиренно пастухи склонились перед ним. Мария рядом поправляет бережно пеленки. Их удостоил Бог быть с Господом самим. И там, среди скота, где всюду жесткая солома, немного, может, легче будет мне понять, зачем Спаситель мир пришел, оставив славу трона. Зачем он согласился жизнь свою отдать? Там утомленная душа моя опять воспрянет, и радость Рождества наполнит сердце вновь. Сам Иисус Христос в рождественскую ночь подарит благоволение мне и свою любовь. Хвала Иисусу за чудесное Его рождение. Я не устану эти повторять слова. Так хочется, чтоб тех, кто не познали путь спасения, сегодня посетила радость Рождества. Аминь.